Продолжаем нашу эпопею с нашим станком. Значит, та конструкция немножко не подошла. Будем переделать сюда по-другому. То есть вот эта штучка, слишком у нее большой свободный ход. Нужно делать по-другому. Не будем делать будем по-другому. Будем делать вот из такой штучки. Значит, из микроскопной. Есть вот такая пластинка. Она для того, чтобы здесь, но у нее ход маленький. Вот надо вкорячить будет вот эту пластинку сюда. Здесь я уже фрезернул немножко. Значит, вот сюда ее поставить. Здесь я тоже отфрезеровал. Вот. Значит, как-то ее надо крепить сюда. Здесь у меня уже есть отверстие. Вот, не хотелось бы его нарушать. Нужно сделать вот таким макаром. Вот. Сейчас я, наверное, это все дело буду вымерять и делать. Как-то так. Да. Надо вымерить и посмотреть, что у нас получится. Так, здесь расстояние у нас 35. Здесь стенка у нас получается 8. Здесь, значит, от этого края 35. То есть сейчас мы сделаем что? Мы отмерим здесь. Вот так, зафиксируем. Зафиксируем. И отмерим здесь уже. То есть это наш квадратик получается. Так, теперь нам нужно вымерить. Ага. Вот это отверстие до этого. Если здесь двенадцать, значит 12 это край. Шестерка, прибавляем 3, 15. Будет центр у нас. Значит, здесь будет центр. Здесь будет центр. Так, очертили. Теперь по этому краю. Нам бы как бы хорошо совместить. То есть сделать ее вот в таком духе. В таком духе. Значит, мы сделаем сейчас что очертим просто. И разобьем на квадрат.
квадрат. Разобьем. Возьмем сейчас линейку. И разобьем на квадратик. Где у нас уголок? Вот и вот. Давайте еще здесь начертим. Так, и в месте пересечения, значит, плюс сдвигаем. Сейчас мы это отметим. Так, отметили. Сейчас чуток сделаем побольше. Молоточком. Так, если там у нас 6, нам нужно 6,1. Сперва, наверное, пройдемся тоненьким сверлом. Вот. 6,1. Так, 6,1. Возьмем сверлышко. Где оно у нас? 6,1 сверло. Так, есть. 6,1 сверло. И пройдемся, наверное, троечкой. Троечкой. Сейчас зажмем сюда. Так, я думаю, достаточно будет пройти троечкой. Вот так я сделаю.
пожужжим. Вот таким макаром. Так, центранули. Теперь можно взять шестерку. Не хочу в этот 6,1 взяли. Итак, здесь у нас получилось 6,1. Такое отверстие. Чуть смещенный получился. Ну, это ничего страшного. Так, белковка у нас должна быть. Нам нужно брать в подтай. Это плохо. Хотя почему плохо? Сейчас попробуем. Так, меньше есть у нас. Есть, наверное, не знаю, посмотрим. Да, думаю, вот этой попробовать. Нам нужно будет сделать для потайной головки. Плохо. Не нравится мне это дело. Как-то надо выйти из положения. Как-то надо выйти из положения. Ну ничего. Сейчас мы что-нибудь придумаем. Возьмем сверло, наверное. Чуть другое. Попробуем другое сверло. Сверлом. Да, попробуем. Так, еще чуть побольше. Это у нас сверло насколько? Не знаю насколько. Это может быть. Да, как-то надо выйти из положения, как даже не знаю. Она вся упирается. Все упирается, зенковка как-то упирается.
посмотрим, что у нас получится. Такое отверстие. Сейчас посмотрим, что получится. Сейчас болтик поищем. Специальной головочкой. На 6. Если не найдем его. Да, интересно, или будет придется делать самому его. Интересно, интересно. На 6-то есть, только без потайной. Нам нужно с потайной. Так, ну пойду искать в другое место. Вот что у нас получается. Нашел я такой болтик. Вставляем его сюда. И вот так он выглядит. Так, теперь будем посмотреть, как оно у нас здесь закрепится. Он же должен закрепиться у нас здесь. Правильно? Так, наша отверточка. А что-то не подходит. Что-то я ошибся. Ошибся. Сейчас замерим. Пятерка. Твою ж дивизию. Пятерка. Это же хуже. И это пятерка. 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 Так, ну пойдем опять искать шестерку. В общем, шестерочку не нашел. Пришлось сделать оправочку.
О, резкость опять пропала. Ешкин пистолет. Выкручиваем. Вот такой болтик у нас получился. Чуть уменьшили. Пойдем на другое место. Как курица с яйцом хожу с камерой. Сейчас настроимся. О, что у нас получилось? У нас получилось вот такой болтик. О, красота. Тра-та-та. Вот как-то так. Так, теперь закручиваем. Вот так затягиваем. И у нас это получилось. О! Работает. Так, теперь маленький, это надо будет почистить потом. Так, теперь наша планочка. Будет ли она заходить сюда? В принципе, задевает, да? Это не есть хорошо. Так, ну, значит, придется повторять операцию. Так. Так. Да. Сейчас повторим операцию, то, что сейчас мы делали. Значит, мы уменьшим чуть диаметр и срежем здесь шляпку еще. Ну, в общем, вот что получилось. Оставили, сейчас будем пробовать речку. Ну, в принципе, ходит плавненько так. Ну, может, чуть-чуть я сейчас убавить еще не доделал. То есть она будет сейчас выглядеть вот таким макаром. Сюда это ставится, сюда крепится. Вот это подавалка. Вот. Просил он меня сделать вот это именно. Как-то так. Как-то так. Сейчас немножко еще доделаем речку. Чуть-чуть шлифануть ее надо. Вот. Задевал вот, зубчики. Сейчас чуть ее шлифану. И будет все ух ты. Сейчас мы ее чуть прочистим. Так, а мы сделаем проще. У нас есть вот такая штучка.
О. Вот, теперь она чистенькая. Так, теперь самое основное в этой программе. Как-то ее надо закрепить. Как-то ее надо закрепить. Или снизу, или сверху. Нет, крепится она только в одном положении. Вот так. Это мы так наживляем пока. Наживем, чтобы она просто не сходила. И перевернем. Вот таким макаром. Ну, то, что ему надо, я так понимаю. Вот такие вот дела. Значит, с этим разобрались. Это будет двигаться так теперь. И это подача будет. Не стал обрезать ее еще. Короче, посмотрим. Вон не видно было. В общем, сейчас. Вот. Вот, в общем, она вот такая получилась. Чего у него там? Надо поменять, наверное, будет. Сейчас попробуем. Вот так. О. Теперь будет нормально. Ну, как-то так. Потом продолжим. Значит, получается, что у нас? Вот такая вот штучка на микрометре. То есть сюда вставляется шприц. Вот так. Плотненько. То есть вот так. Вот так вставился шприц. Вот. Здесь вот магнитик. Вот этот магнитик. И он, оп, и подает. Сейчас покажу. Сюда и отсюда тянет шток. Получается микрометрическая подача. Как-то так. Вот такая агрегатная штучка.